Единственный источник власти в России – народ. И этот принцип, который лежит в основе Конституции, будет подтвержден на практике, когда состоится общероссийское голосование. Вопрос, на который предстоит ответить каждому из нас: вы одобряете изменения в Конституцию Российской Федерации? Владимир Путин своим указом назначил дату общероссийского голосования – 22 апреля. Но есть важное уточнение. Оно прозвучало на встрече президента с главой Центра избиркома Эллой Памфиловой. Нет ничего более важного, чем здоровье граждан. Проводить это голосование только в том случае, если эта ситуация позволит проводить подобные мероприятия. Потому что при всей важности изменений в основной закон страны нет ничего более важного, чем здоровье и жизнь наших граждан. Если будет проводиться общероссийское голосование в те или иные сроки, как будет, в зависимости от ситуации, то в зависимости от ситуации мы предложим именно те варианты, которые в первую очередь отвечают именно этим задачам. Здоровье и безопасность, прежде всего. Мы с вами видим, что в тех странах, где ситуация гораздо сложнее, чем у нас, тем не менее от политических мероприятий подобного рода, от выборов в этих странах не отказываются. Подписывать сегодня указ без конкретной даты более-менее бессмысленное дело. Закон нас не лимитирует, не ограничивает. Если ситуация потребует, мы тогда перенесем на более поздний срок это всероссийское голосование. Накануне Конституционный суд России признал, что закон о поправке Конституции по содержанию и по процедуре принятия соответствует основному закону. На охотный ряд всего в начале поступили почти 400 поправок. После детального обсуждения было решено, что в президентский закон войдут 200 из них. Прежде всего, граждане получат новые социальные гарантии, которые были невозможны в 1993 году. В обновленном основном законе будут записаны минимальный размер оплаты труда не ниже прожиточного минимума и индексация пенсии. Сначала была расплывчатая формулировка «регулярная», но ко второму чтению президент ее уточнил не реже одного раза в год. Это достижение последних десятилетий. Будут и новые меры по так называемой национализации элит. Кандидатам на высшие посты запретят иметь двойное гражданство или вид на жительство. Ко второму чтению добавили еще одно ограничение на счета в зарубежных банках. Вообще о суверенитете целый блок поправок. Вводится прямой запрет на отчуждение территории. А Конституционный суд получит право отменять решения международных инстанций, противоречащих российским законам. Эти поправки, давно назрели, они нужны и убежден, будут полезны для страны, для общества и для наших граждан. Поправки были подготовлены по большей части специальной рабочей группы, в состав которой вошли депутаты Госдумы, сенаторы, общественные деятели, эксперты. Значительную часть из них внес в Госдуму президент. Что касается расширения полномочий Госдумы, тем более нового предложения досрочного переизбрания депутатов, президент прямо не исключал такого сценария и все же посчитал решение преждевременным. Поправка была отозвана. А вот что касается возможных изменений в институт президентства. В том, что сильная президентская вертикаль для нашей страны, для России, абсолютно необходима. И сегодняшняя ситуация в экономике, я уже только что об этом сказал, не только в экономике, в сфере безопасности, лишний раз нам об этом с вами напоминает. Прежде всего, это необходимо для стабильности. Парламентская республика, по мнению президента, для нашей страны пока неприемлема. Нет многовековой партийной культуры, и потенциальные противоречия парламентариев могут быть разрушительны для страны. Политическая, экономическая, социальная сфера обретает внутреннюю устойчивость, зрелость, когда государство становится, безусловно, более мощным и трудно уязвимым извне, тогда на первый план, безусловно, выходит именно возможность сменяемости власти. Она нужна для динамики развития страны. А мы-то с вами как раз принимаем поправки не на год, не на 2, даже не на 10. Я надеюсь на более отдаленную историческую перспективу, хотя бы лет на 30-50. Без комментариев президента в ходе второго чтения в парламенте оставалась одна поправка – предложение Валентины Терешковой дать действующему президенту возможность переизбраться с учетом важности сохранения стабильности и безопасности страны в текущий момент. По сути, означает снять ограничения для любого человека, для любого гражданина, включая действующего президента, и разрешить в будущем участвовать в выборах. Естественно, в ходе открытых и конкурентных выборов.
Ну и, разумеется, только в случае, если граждане поддержат такое предложение и такую поправку, скажут «да» в ходе общероссийского голосования 22 апреля текущего года. Против других президентских поправок о браке как союзе мужчины и женщины не возражал никто. Упомянуты в основном законе и дети. Они признаются приоритетом Российской Федерации. Отдельно от тех, кто остался без попечения, государство обязуется взять на себя обязанности родителей. Там уже предусмотрено, все расписано, не могу ничего не добавить, не убавить. А какие самые вот такие социальные поправки вам, как гражданину, пришлись по душе? Да все прекрасно пришли, все подряд. Все, что там написано, все по душе. Основу поправок составляют президентские предложения от укрепления российского суверенитета до включения в Конституцию социальных гарантий. Важным аспектом является положение об обеспечении адресной социальной помощи, так как благодаря этой мере общество будет видеть положительную динамику улучшения уровня жизни не по объему выделенных средств, а по тому, насколько улучшено благосостояние конкретного человека или семьи. Также поправки в Конституцию прокомментировал и исполняющий обязанности первого заместителя председателя Михаил Илезов. Минимальный размер оплаты труда за 15 лет увеличился в 12 раз. При этом, согласно новым поправкам в Конституцию, МРОТ не может быть ниже прожиточного минимума. Также закрепляется обязательная индексация пенсий, пособий и иных социальных выплат. Не секрет, что пенсионеры – это одни из наиболее ущемленных слоев населения, и вопрос индексации пенсий находится не на приоритетном уровне законодательства. Таким образом, проведение индексации не носит первостепенный характер для государственных органов, но появление в основном законе нормы, требующей ежегодной индексации пенсий, не оставит альтернативы для соответствующих структур по этому вопросу. Все это безусловная гарантия основного закона на закрепление достойных выплат для граждан для увеличения их благосостояния. Сейчас решающий ход за гражданами страны. Поправки в Конституцию внесут, если их одобрят более 50% участников голосования 22 апреля. Зелимхан Калоев, Хади Калоева, Аслан Хамхоев, Диана Дударова. Новости 24.